Всем привет! Сегодня хочу рассказать о такой проблеме. Многие владельцы Mercedes Vito, Mercedes Sprinter'ов сталкиваются с такими проблемами. Вот слышится шум там в задней части машины, в передней части машины. С чего начинать вообще поиск? Понятно, что можно поехать на СТО. Мы ездили неоднократно на СТО. В итоге никакой причины, говорят, у вас все нормально, у вас ничего не шумит, не гудит. Итак, самое первое, с чего начинайте, самое первое, это снимайте все колеса. Это самое, как бы сказать, если это проблема в колесах, то вы обойдетесь легким испугом, там, если вы не влезете в редуктор, в кардан. Итак, снимаете колеса все на балансировочный станок, даже не балансировку. Вам нужно смотреть, или есть на колесе шишки, или колесо ровно идет, и в итоге вы сразу откидаете одну из проблем. Я сталкивался сам лично с такой проблемой. После 110 начинает машина бубнёж. Там раньше думал, там редуктор, кардан, туда-сюда. Все сейчас расскажу подробнее. В итоге на двух колесах было две шишки. После замены резины машина поехала как должна ехать. Без всяких шумов, без всяких проблем. Следующее. Сняли колеса, посмотрели. Колесами все нормально. Дальше смотрим. Также может быть проблема и с подвесным подшипником, и хрестовиной. Вы можете сами, в принципе, узнать, или эта проблема у вас есть. Если у вас есть возможности открутить подвесные подшипники от кузова, там 8 болтов, они не тяжело снимаются, если у вас есть на это время. Откручиваете, вам нужно полностью снять кардан и просто прокручиваете подвесной подшипник вокруг оси кардана, и вы сразу услышите шум. Так делают мастера вот эти, что ремонтируют эти подшипники. Ну, меняют, я имею в виду, он не ремонтируется. И вы будете понимать, или гудит он у вас, или не гудит. С хрестовиной то же самое, вы можете определить ее сами. Движениями там вправо-влево вы будете видеть, или есть люфт, или нет на ней, на хрестовине. Ну, это если у вас есть время. Если нет времени, едьте к мастерам, и они вам скажут, есть у вас проблема с карданом или нет. Ну, что хочу сказать, после ремонта, после того, как поменяют вам хрестовину, вам нежелательно, а нужно сделать балансировку на станке. Отбалансировать кардан, так как некоторые мастера не делают этого просто. Ну, это так, между прочим. Третья проблема с звуками, с шумами, это редуктор. Это в самую последнюю очередь за него беритесь. Выходит из строя он редко довольно, но с машины, опять же, повторюсь, с пробегами большими, может быть все. У нас было неоднократно проблемы с редукторами на разных машинах. Vito в основном. Мы просто покупали другой, ставили, и в итоге он опять начинал там шуметь, какой-то вой был, и в итоге после очередной замены, когда мы сняли редуктор, он был, хвостовик на редукторе подклинен, вот так вот тяжело вращался рукой тяжело вращался, и мы решили завести его к мастеру, чтобы он поменял подшипник хвостовика редуктора. И в итоге он стал работать. То есть, если у вас скоростные редукторы, там, например, 3611, это с Vito там 116, которого 120 киловатт,
то все может быть, что из-за скорости, из-за нагрузки, если он, вы возите там большие грузы, он может теоретически подвывать из-за подшипника. Если у вас уже проблемы там с планетарками, лучше туда не влазить. Лучше купить другой редуктор, поставить и ездить. Так как ремонт толку не даст. Если вы там будете шайбы подставлять, всю эту ерунду, оно толку не будет. Это все уже мы проходили, и на своем опыте, на своей шкуре могу вам заверить вас, что оно не будет ходить. В итоге это третья проблема. И четвертая проблема, это шумы могут издавать ступичные подшипники в передних или задних колесах, там откуда вам больше слышен звук. Это уже другая проблема. Это просто поднимаете машину домкратом и вращаете колесом. Если оно уже как бы сильно разбито, подшипник, я имею в виду, подгорел, то будет слышен шорох. Если подшипник начинает только подгорать, вы его сразу не услышите. И просто поднимая колесо, вы его тоже не услышите. Это нужно, чтобы он уже конкретно уже начал шуметь. Тогда вы найдете этот шум, подняв машину и прокрутив колеса. Вот такие проблемы с шумами. Кому было интересно видео, подписывайтесь на канал. До новых видео.